На связи Амкабаски, и сегодня мы продолжим с вами проходить GTA 5, это 52-я часть, и сегодня мы с вами посмотрим вторую альтернативную концовку, что же будет, если же мы все-таки выберем убивать не Тревора, не спасать персонажей, а убить нашего любимого персонажа Майкла. Задание тоже очень простое, предполагает всего одно дополнительное условие, которое в любом случае вы выполните для прохождения задания убить Майкла. Давайте же это с вами и сделаем. Потому что мотивы для этого действия Франклином тоже могут быть. Но проанализируем это уже в конце части, как это было предыдущие два раза. Кстати, кто не видел, найдите плейлист на канале. Не стесняйтесь, подписывайтесь, ставьте лайки, включайте уведомления. И смотрите плейлист сначала. С просмотрением лайков. Это опять. Really? Tracy? College? Our Tracy? Real college? You gotta be kidding me. That's great. All right, well, hey, listen, let me talk to you a little later, all right? Yeah, I just gotta wrap up some business here. All right, bye. Amanda. Says she wants me to bring you around the house sometime for dinner. One of these nights, huh? I mean, I don't know what I did to deserve this motherfucking luck. Got my kids back, my wife, and a job that I love. I mean, I made it. We made it. You and me, bro. What? I like you, dog, and you know this. I risked everything for your ass, dog. What is this? Look, man. Me and you know this shit ain't over, dawg. We both realists. The fuck is this? You? You came here to fucking clip me? You? Fuck! Типичный негр-предатель. Ну, этим славится серия GTA. Вспомните Карла Джонсона, который всех на своем пути предавал. Really? We really going on a train track? You see the train, asshole? Shit, I ain't getting past here. Ah! Fuck! Специально сделал, чтобы мы не задавили. Shit, Mike, hey man, where you going? Действительно, куда это он? I had to act, homie. I'm sorry. Come on, man. Let's do this, me and you. No use of running, man. Come out. We'll finish this. We both used each other, that's what happened. Oh shit. Ah shit. I know you understand this, I know it. Michael, man, I gotta look out for myself. There's the difference between us. I was looking out for you. Dude, that ain't true. Hey, не понял. Как я сюда вообще попал? I like you, man. That's what makes it. I like you, man. That's what makes this hard. Actions got consequences, all right? Why are you going up there? Who put you up to this? Trevor? You're an idiot! We should take him out together, right now! We'll roll on T! I brought you into my home, Franklin! Oh, shit! Come on, you prick!
I taught you everything you know. Not everything. I was here long before you, and I'll be here after your ass. Well, we'll see about that, you fuck. I'll take you every time. Every fucking time! Yeah? Fucking A right! You man! I was your bitch! I couldn't even stand down the barrel of your gun any fucking day, you motherfucker! You just keep telling yourself that! It ain't gonna make you feel any better! Past performance, homie! People don't fucking change! You did! You! Two-bit gangster going three-bit! And now you're gonna... Gap! The only one who was ever decent to you! Ha! No, I trusted you. I took you in. Treated you like family. Mike, let's just... Fuck you! Hey, you told me when the time Чтобы came... Чтобы сбросить Мак, нажмите правую кнопку. Спасибо, I'm sorry! You hypocrite! I should have clipped you when you broke into ну, my давайте house. Попробуем его спасти. Вот что будет, если мы это сделаем. Спасти его, конечно же, нельзя. Решение было принято раньше. Hey, Lamar, it's me, homie. Look, I was just calling to see how you was doing, dog. Or maybe we can hang out or something. Man, I know I've been kind of caught up in shit, man, but shit been real crazy, homie. But it's dealt with now. Fuck, man, you know how it is, homie. You just start running and shit, and all of a sudden your legs give and you just can't run no more. Anyway, man. Man, just hit me, dog. We brothers, homie, all right? Peace. Этот момент как бы показывает, что несмотря на все усилия Майкла, вложенные в Франклина, Франклин так ничему не научился. Вернулся обратно на социальное дно к придурку Ламару, который, по сути дела, всегда косячил, тянул его за собой, не давал ему подняться, если тот поднимался, как-то даже ему это и препятствовал. Но этот вариант, он, на мой взгляд, очень трогательный, очень тяжелый. Даже сейчас, вот понимая, что мы выбрали в оригинальном прохождении вариант спасти всех, а мы всех спасли. Он, во-первых, все-таки дает сильные эмоции. Да, вот особенно они были бы сильные, если бы мы выбрали его в качестве основного. Но мы бы, конечно, у меня лично говорю, рука не поднялась бы на Майкла, учитывая тем более, что мы выбираем за Франклина. А Майкл сделал для Франклина действительно столько, сколько не сделал кто. Никто. И тут даже такой появляется круг цикличности, что с одной стороны получается, что когда-то давным-давно Майкл сделал одну единственную ошибку. Это предал своих товарищей, жизнь изменилась, ему же где-то 40+, и он попытался все изменить, все исправить, все забыть, сделать лучшее для всех своих, и в итоге история оказалась цикличной, то есть он совершил ошибку, в итоге все участники ее тоже совершили, а именно Франклин ее сделал. Ну, вообще, вариант убивать Майкла, на мой взгляд, самый глупый, самый логичный. Даже вот, давайте проанализируем с самого начала. Кем был Франклин? Обычным воришкой машин, ну, даже не совсем воришкой, потому что это как бы легально было. Ну, там спорно, насколько легально, но хотя бы видимость легальности была какая-то, да, по реквизиции машин. И в итоге, что случилось? Он проникает в дом к Майклу, и Майкл вместо того, чтобы убить... Он его, по сути дела, не трогает, еще и деньжат ему подкидывает, там сколько-то, помните, сотен или тысяч. Да, кстати, это, по-моему, одна из редких миссий, где мы получаем деньги, потому что тут миссии, кроме ограблений, вам денег, как таковых, по сути дела, и не дают. И Майкл, он для Франклина, говорю, сделал многое, научил его многим приемам, взял с собой во все дела, впрягся перед другими людьми, там, перед Лестером,
и компании, и позволил ему и заработать, в том числе денег, и сам даже отказался от оплаты, помните, ограбления ФБР, он от этого ничего не получил, получил только Франклин. Ну, Тревор не участвовал в этом деле, а так бы, если бы участвовал, он бы тоже получил. И Майкл вообще из этих вот трех персонажей мне нравится больше всего, потому что он представляет собой хоть какую-то ценность. Ему нравится... вообще персонаж какой-то сюжетный такой. У него... Его это реально вот жалко, вот в какую ситуацию он оказался. С семьей дегенераторов, хоть они помирились, типа там все хорошо, и у них сейчас поведение изменится к нему и прочее, но все равно это дегенераты. Давайте называть вещи своими именами. И в такой вот ситуации вот он находится, его действительно искренне жаль. Ошибка прошлого, что пошел он на вот это вот предательство, сделку. Тоже до сих пор спорный вопрос, насколько это была ошибка, потому что, может быть, бы, если бы он на эту сделку не пошел, их бы там всех, включая Тревора, кстати говоря, и завалили, а Франклин бы до конца дней, не встретившись с ним, остался бы реквизишкой, воришкой, которую где-нибудь там и поймал бы пуля от другого человека, который был бы на месте Майкла. Всякое может быть. И действительно, этот персонаж живой, со старым, добрым, консервативным духом, ну, в сравнении с этими двумя. Старые фильмы и все такое. И пойти так вот против человека, который из тебя сделал человека с большой буквы, пойти и убить его, это, конечно, неправильно. Так что было тяжело, неприятно, но я считаю, что из этих трех персонажей друг от друга никто смерти не заслуживает. Если они где-то там в какой-то передряге погибнут, ну, такова их жизнь, такова их судьба, потому что промышляют подобными темными делишками, но друг друга трогать они, конечно же, не должны. Так что мы посмотрели все альтернативные концовки. В следующих частях мы продолжим игру проходить до 100%, потому что еще не все сделано. Достижения выбивать и прочее, прочее, прочее. Так что, если кто был впервые, не стесняемся. Подписываемся, ставим лайк, включаем уведомления, все звоночек, колокольчик нажимаем. Ну и смотрим все видео, находим плейлист по GTA 5, и не только, у нас много культовых игр, кстати говоря, других GTA. На связи был Кабаски, мы заканчиваем. Всем спасибо за внимание, увидимся с вами в следующих видео на нашем с вами старом добром консервативном канале. Всем пока!